Всем привет! Вы на канале Тася Плюс. Сегодня я распаковываю мою микроволновку. Всем привет-привет! Сегодня мы с Тасей распаковываем свои покупочки. Сегодня мы ходили в магазин с Тасей и тратили деньги. Тася, покажи, что мы сегодня купили. Я босоножку. Да, гусеничку такую купили. Что-то нам очень ее мордашка понравилась. Ням-ням-ням-ням-ням. Будет. Да, такая на ощупь она такая классная. Ням-ням-ням. Так, еще показывать, что купили. Такие коняшки. Покажи коняшку. Вот коняшка. Ну, что-то Тасе так она понравилась. Да. А коняшке она купила еще и сумочку. Доча, покажи свою сумочку. My Little Pony. Вот такая сумочка. Прикольненькая, прям такая сделана, качественно, хорошая. Покажи, дочь. Такая. Мы решили тут на полу сегодня снимать, возле елочки, поэтому вы на нас сильно не серчайте. Вот. Так как у нас Новый год у нас, мы решили под елочкой без стола, без стульчиков, просто сидя на полу. Вот такая у нас сумочка. Причем, ребят, такая очень качественная и недорогая. Брали мы ее в Бегемоте. Еще Тася купила себе вот такую собачку Каски. Не знаем, как назвать ее. Фрэнк. Фрэнк. Ну, может быть, Фрэнк. Может быть, вы нам напишите какие-нибудь в комментариях, как назвать ее. Мы прислушаемся к вашему мнению. Как? Энка. Энка. Во. Ребята, как бы вы назвали нашу собачку? Пишите в комментариях. Мы все прочитаем. И напишем вам, вернее, снимем видео, как мы ее назвали. И котика мы купили. Покажи котика. Да. Вот такой котик у нас. Нажимай еще. Это мы так купили для баловства. Хвостиком. Да. Вот. Еще мы купили... Ну, это мы так по мелочевке просто... Мы разминались перед такими серьезными покупочками. Да, микроволновку мы купили. Тася давно не мечтала, но что-то у нас как-то не получалось все. Вот. Открывай, Тася. Микроволновочка, скажу, неплохая такая. По цене доступная. Ну и... Угу. Ты вытащи оттуда все, Тася. Сначала выключи ее. Так, вот такая микроволновка. Дай покажу сначала. Дай ребятишкам покажу. Вот такая микроволновочка с кнопочками. То есть она у нас, да, на батарейках. Тут у нас какие-то кнопочки. Сейчас будем все это проверять. Да. В комплекте с микроволновкой продавался у нас еще набор овощей, каких-то продуктов. То есть микроволновочку включаешь, открываешь дверку, лампочка включается. Закрываешь дверку, лампочка прям как настоящая. Ты на коробочку положишь и поставь ее, Тася. Так мы на полу сегодня занимаемся распаковочкой. Вот так. Поэтому коробочку поставь, Тась. Сюда коробку поставь. И на коробку микроволновку, чтобы ребятишкам было удобно смотреть. Угу. Вот так. Поэтому, ну, решили мы сегодня на полу что-то. Вот нравится нам. Мы играем на полу, мы телевизор смотрим на полу. Поэтому, ребята, не обижайтесь на нас. Тася раскручивает продукты. Так бы везде продавался в магазине. Настоящая микроволновка, к ней еще и гора продуктов. Да, дочь? Открывай. Угу. Показывай нам, что там у тебя есть. Угу. Булка. Булка такая. Вот булочка. Кукуруза. Так, это у нас что? Это для пиццы, наверное, скорее всего, какая-нибудь приправка. Что там у нас? Коробочка с попкорном, из-под попкорна. Угу. То есть в микроволновке попкорн можно делать. Сделаю. И еще что у нас там? Кетчуп. И кетчуп. Ну, у нас еще своих много продуктов дома у Таси. Поэтому для микроволновки нам хватит. Угу. Давай, Тася, сегодня поставь микроволновочку. Потом мы сделаем видео, как мы играем с микроволновочкой. Вот. А пока Тася ей в футбол играет. Угу. Ну, положи что-нибудь согреть. Например, булочку. Нет, хочу сварить мяско. Угу. Давай, вари мяско. Ставь.
Угу. Включай. О! Это микроволновка еще и крутит. Ну, прям все. Будем теперь кушать в микроволновке. Не выключай это. Ну, все. Собачки там. Собачки. Ну и последнее, что у нас там будет, это набор для пупса. Для Эмили. Для Эмили. У нас есть бэби-борн Подкормитель. для нашего бэби-борна. Еще для Маргаритки. Ой, Костюша жизнь. Костюша. Костюша. Открывай здесь. Здесь открывай, Тась. Высыпай все. Сюда, Тася, сюда, Тася. Угу. Так, и что у нас здесь? Ой, сколько... И горшок есть, что ли, еще один? Зачем нам столько? Так. Ну, что у нас здесь? Расческа. Тарелочка кушать. Тёся. Вилка. У меня уже есть. Это Всякие баночки. Скляночки. Это что у нас? Слюнявчик. слюнявчик. Угу. Тапочки. А это что? А это слюнявчик, когда ребенок кушает, чтобы он не заморал себе рубашонку. Даже есть тапочки для бэби-борна. Вон какие. Что, вот так? Игрушка. Вот так на шейку одевать. На шейку. Ты же одевала на шейку, да. А вот это ли? А это еще один слюнявчик запасной, наверное, такой тряпочный. А это Маргарита. Угу. А вот это Так. Эмили. Ну, покажи, Тася, все. А потом будешь играть. Олечка. Да, бутылочка даже вот такая есть. Вот А, это поильник. Это поильник для маленьких ребятишек. Не проливайка. И с ручкой. Тут кашка, тут салат, а тут фрукты. Угу. Вот мы будем играть с Мишкой, такой ням-ням-ням, и будем кушать, кормить нашу Эмили. Вот так вот, с молочком. Вот так вот мы кормим. Еще одна будет. Вот такие игрушки. Это поильник, доча. Это водичку наливаешь, она не проливает, чтобы ребенок не проливал себя, водичка не обливал. Такой поильник. Ну что, говори всем пока-пока. Пока. Тась. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.